Пусть покипит. Чтобы она это помертвее слегка стала. Да, пусть там немножечко сварится вся живность. Бульончик. Бульончик. Страшный суп. Страшно суп. Будем на страшном супе готовить. А я видела, вдвоем пилят. По-разному. Ну, можно и вдвоем, типа один в одну А сторону. это можно и вдвоем. Ну попробуй. Сейчас пилить будет. В сторону вот. О, пилят, товарищи. О. Их, страшный суп. Ну да, пусть оно покипит. Оно как бы и не закипело еще. Даже дымится только. Почти. Ух. Зырики. Пускай. Зырики. Ух. Да, пила, это хорошая вещь. Ну вода, да, нормально. Мне она нравится. А где они такое взяли? Это что? Паузу сделаем, что лапки-то устают, однако. Ну, Конечно, не обломится. Прочная деревяха. ну это береза. Плотная достаточно древесина. Зато горит хорошо. Жарко. А, дорога березовая. Некоторые усталость требуют паузы. Ну, давай мы с Кириллом можем попилить пока. О, смена караула. Смена пажеского караула. Что, будем снизу или как? Сверху. А снизу ты не хочешь попробовать? Но снизу эффективнее, если вот как-то поднимать. Ну, вообще страшный суп. Запустить его и... Вот так. У меня уже весь изгладился. Нет, не зашла. В общем, да, пила она как бы непростая. Ну там да, она это требует. Сноровки. Понимаешь, сноровки не просто так. Она еще не сильно кипит, пусть кипит. Вялотекущее какое-то кипение. Пусть амебочки поджарятся. Палочку надо вот. Да, будет суп с мертвыми микробами. Да, с жареными. С вареными микробами, ну да. Главное, чтобы не с вирусами. Хотя вирус это же такие молекулы белка. То есть оно так, даже не сказать, что оно живое. А будете сейчас так это Джеки Чана изображать? Да, чувствую Джеки. Надо, может быть, не так. Надо размахнуться и стукнуть его о землю, это бревно. Понятно. Кочегаром, похоже, я буду. Прямо ручным кочегаром. Ай. Надо стукнуть его о землю. Топорика не хватает. Ну да, ну. Пенек будет. Есть Ну там. Можно ножиком попилить вот этим. можно Ну, еще это уже называется. уже вроде почти Вода готово. знает толк в извращении. Можно там пилить дрова, ну да. Ну а как этот Робинзон Крузо говорит, самоизоляция, говорит, первые 5 лет тяжело, а потом привыкаешь. Да, вот как он там по-любому у него ножик был. Он там ножиком стругал эти бревнышки. Да, вот у кого было дофига времени. Пережимается. Ну да. Тебя тянет, да? Вниз сильно держишь.